И мы сегодня поиграем в игру Метель. Так, let's go начинать. Я уже в эту играл чуть-чуть, но уже ничего не помню. Так, давайте выберем, кто меня будет ловить. Чумной доктор. Давай ты. Выбрать. Игру выбрать. Дальше назад. Начать игру. Тут несколько глав. Алан, Эмили, Юджин, Адель и Метель 2. Метель 2 еще там, потом. Короче, третья глава Юджин это... Блин, как ее там? Я забыл. Третья глава Юджин это видеоблогер. Видеоблогер очень крутой. И он проходил свою главу, ему очень понравилось. Разработчики сами, да, ну, короче, вот так вот. Первая глава это сам один из разработчиков. А Эмили, это вообще какая-то непонятная тетка, ее просто случайно добавили. А Адель, это то есть, сестра Алана. Или, то есть в реальной жизни. А так они друг друга не знают. Вот такая вот фигня. А Эмили просто добавили какую-то женщину. Не спрашивайте, откуда я знаю. Давайте начнем с Алана. Так, послушаем. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Я стал не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вот так вот, не работайте. Не работайте. Делаю выводы. Да ё-моё. Срубала эта реклама. Кто лает? Ладно, окей. Итак, давайте. Отмычка. Отмычка от клетки. Какой-то он тупой. Почему он просто нам... Ага, да, надо. Какой-то он тупой. Он просто нам дает отмычки, то и все. Сам все делаю. О, 7. 7, 6. Я просто разворачиваюсь, уже цифры нахожу. 7, 6. 9. 9. Опа. 8. 7, 6, 9. 8. Может просто 6. Подожди. 6 это юг. Юг снизу. 9 запад. 8 это северо-запад. А это я не знаю 7. Может просто по порядку 6, 7, 8, 9. Ну тут видно. Давайте. Панель управления. Даем ток. Ой. Иди сюда. Ничего себе. Он нас будет бить током. Сладко. Так, это панель. Можно ее... Я хотел поближе разглядеть. Это рукоять. Да, рукоятка, которая прибита к обратно. Да. Кирка, свечка. О, 14. 13 декабря 2014 ночь, утренний день.
Ветер, ветер. 14 декабря 2013. Ветер, П. Окей. О, ящик. Открывается. Ящик с замком. А, у меня отмычка есть. Ну, что не так? Эх, блин. Отмычка тут и поможет, правда? Рискую вводить что-то. 6, 7, 9. А, точно. О, ящик. Оу, ху-ху-ху. Ебать. А обратно? А обратно значит не надо. А, тут надо молотком пробить, и это ключ, кажется, оттуда будет. Понятно. Так, я чаек пью. Если кто-то кушает, там, пьет что-то, приятного вам аппетита. Молоточек мне надо. Молоток. Так, продолжаем. Нам нужен молоток. Вот что-то. 13.01.2012. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. Сегодня я проснулся в этой ужасной комнатке. Какой-то псих закрыл меня в железных клетках. Я решил позаботиться собой. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в долину. Часть дома я выбрался из клетки и начал осматривать комнату. В попытках найти выход, входная дверь была заперта. Но я нашел другую, куда вымешать комок. Я смог взломать дверь и открыть ее. Она была в ванную комнату. После танцевального чтения уже женщине комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я подписываю эту записку, после чего пытаюсь подняться лифтом вверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль от севера, запад, восток, юг. О! Надеюсь, вы хоть бы что-то поняли. Так, подожди. Пароль. Север, запад, восток, юг. Юг последний, восток. Так, запад это 9, юг это 6, восток это... Так, север. Северо-восток. Так. Юг это 6. Запад это 9. Север это... Север. Да, север тут. И это так. Север 8, 9, 7, 6. 8, 9, 7, 6. 8, 9, 7, 6. Понял. Ну ладно, мы уже нашли 8, 9, 7, 6. Запомнили, надеюсь. Сюда надо ящик, замок. Замок надо. А вы не можете? Ой. Так, во-первых, это закроем. Сейчас будет шумно, мне кажется.
Мы что-то так. Ну все на месте. Ну веревка сейчас будет. Придется, может быть. Ой, он меня спалит. Что это? Пожарный шкаф, ключ за стеклом, огнетушитель. Разбить стекло, откройте шкаф ключом, возьмите огнетушитель. Так, огнетушителя там нету. Открыл я открыл. А второе? А он меня спалит, а что делать-то? Ничего страшного. Так. Ну, скорее всего, нужен молоток или гаечный ключ. А гаечный ключ я как возьму-то? Давай рукой пробивай. Может, давай. Нет. Да я бы кулаком пробил, боже. Или вот этой фигней, болторезом. Так. Ну почему я не могу отмычкой просто открыть? Ящик с замком. Отмычка. Чик. Кто, наверное, кто проходил, смотрит прямо на меня. Кто проходил, смотрит на меня прям как на дебила, но я он и есть. Твою, я вообще ничего не понимаете. Ладно, давайте я подсказку использую, я вообще ничего не понимаю. Лучше бы вы не знали, что я там смотрел. Чё? Серьезно, он все время там был. Но меня же за это спалят, да? Ай, ладно. Твою же мать. Я не знаю. Какого там? Какого? Молоток, молоток уже нет. Ага. Нужно поскорее вернуться в клетку. Ну а веревка, что делать? Ай, да пофиг. Была, не была. Так, смотрю, я умерший. Я умер. Меня уже не надо, да. Я сдох. Я умер. Лучше заметить веревку. Да, очень не так. Я не знаю, ну могла. Ну я же не выходил, да? Я умер. Кайф. Вот тебе смешно, а мне нет. А я не умер. Кайф. А все, отмычка пропала, в смысле? Так, наверное, ключ отсюда. Оуе. Продаем ток. Оуе. Так. Что у нас? Так, еще раз смотрим. Север, запад, восток, юг. Север, там, запад, там, восток, там, юг, там. 8, 9, 7, 6. 8, 9, 7, 6. 8, 9, 7, 6. 8, 9, 7, 6. Ой, с Богом. Твою ж дивизию, что? Так, что я трогал? Ничего. Неправильно. Ой, боже. Ну, вроде меня ничего не трогал. Комар. Я не заметила, реально комар какой-то.
Да, показалось. Киш, вали отсюда. И две зря. Ладно. А если вот так сделать? Нет? А если вот так? Тоже нет. Значит, неправильно, подожди. Запад, восток, юг. Запад это вот тут. Тут и девятка. Север. А, север семерка, может. 7, 9. 7, 9. 7, 9, 8, 6. 7, 9, 8, 6. Семь, 9, 8, 6. Твою же мать. Да, собака. Ну да, все правильно. Что ты не понимаю, какой код? Вот с востока, кажется, не то что-то. Что-то здесь не так. Да блин, мы еще в школе это не учили. А, не учили. Ну, не учили. Допустим, я не учу. Да и мы учили это во втором классе. Я уже в четвертом, я за 2 года все забыл. Ладно, сейчас загуглю на телефоне. Знаете, что я понял? Целое ничего. Ладно, давайте просто пробовать. Ладно, я просто буду пробовать и все, а вы подождите. Боже, ну наконец-то я открыл. Так. Я еще тут рекламу посмотрел. Уе. Кстати, я так понял, он сюда, даже если я все открою, он сюда не пролезет, потому что он не догадается включить щиток. Вот тут он только заходит, тут встает, смотрит и все. Так что можно тут это открывать, закрывать. Тут ничего нет. Что-то серьезно засол. Непонятно, но окей. Вид. Значит, нужна отвертка. Вот там, кстати, глава Юджина я смотрел. Юджин сам себя проходил. Там глава Юджина. Я думаю, мы ее пройдем. Не обещаю, но думаю. А можно сколько? Нет, сколько нет. Так, ну это все, что я пока что нашел. Может еще что-то. Тут и ничего. Тут я нашел. Тут тоже ничего. Тут тоже эту балку нашел. Пальто. Нужна отвертка. О! Так, я уже понял, что нужно делать. Так. Все. Ну, я все сделал. Боже, пожалуйста. Страшно. Погоди.
Да-да-да. Все так, брат. Все хорошо. Отлично. Да, показалось. Чик-чик. Почапал. То есть я уже постоянно закрываю клетку, хоть и не надо. Так, берем ключ гаечный. И освобождаем. Значит, что-то другое нужно. Положись. Во, все. Так, гаечный ключ. Гаечный ключ. Скорее всего, что-то там нужно. Болты, гаечный ключ. Все. Хорошо. Так, дверь открыть. И что я сделал? Оу. Сдвинуть. Точно. Забегать не надо. Так, вид. Это я открыл. Может еще? Так, я так и не понимаю, разрешение. Пилка побита. Когда он закроет, то тогда да. Что делать? Ну что-то вообще ничего не дохожу, куда-то залезть. Ну, нужно винты откручивать. То у меня нет уже ее больше. Блин, эта игра такая крутая, она прям заставляет тебя думать. Подожди, может? Нет. Нет. Да что делать? Ну, по металлу, я не понимаю. Боже. Подожди. Нет. Тут больше ничего нет. Что-то я вообще не выкупаю. А что делать-то надо? Можно отклеить это. А чем отклеить? Так сказать. Вид. Саморез. Саморез, вид. Отвертка. Нужна отвертка. Ну туда больше ничего нет. Это я понял. Отвертку я вам где найду-то? Декабря 2000. Вай. Помогите мне. Ладно, подождите, пока я еще подумаю. Короче, я туда подумал, увидел вот этот красный рожачок, нажал, и да, я, правда, не успел записать, но... Гвоздодер. Что делать гвоздодер? Оу, е. Так.
Нам нужно пробивать эту стенку. Так, нужно сначала все закрыть. Это все закрыто, все сделано. Ну, один раз шибанет только, ну и все. Понятно, ладно, пофиг. Двери закрыть. Выключить. Так, я все сделал, Он туда не пойдет. О, ну что это? Так, убери. Спаси Господь, что это? У меня колени трясутся. Здесь ничего нету. Так, что за красная коробочка? Отвертка. Сюда. Блин, он такой тупой, он даже ничего не замечает. Так, отвертка. Тут лифт. С лифтом мы, кажется, поднимемся и уберемся. Ладно. Так, что? Я вообще не обратил на него. А, это, кажется, тот Макс, который писал нам записку. Кажись, вот этот вот, который... Да, меня зовут Макс, кажись, вот этот. Ладно, так, откручиваем. Сейчас не до Макса. Бен Макс. Я понял, что нужно делать. Что ж, вы готовы? Если я сейчас запорусь, то мне придется все заново делать. Что-то на клапан давит. Так. Раз, два, три. Нет питания. Пожалуйста, быстрее, умоляю, быстрее. Быстрее, пожалуйста, лифт. Пожалуйста, умоляю, быстрее. Я две кнопки. Да. Я две кнопки жму. Вот он ловится. Да! Давай быстрее, умоляю. Да. Да, мы сбежали. Что, ага, все. Я вылез. Уйди. Да. Да, боже, мы это сделали. Мы это сделали. Сам да проклят будь, идиотчик. О, боже, у меня... Опа. Это еще не все. Да, это еще не все, кажется. Нужно помочь, скорее всего. А что делать-то? Ну, короче, мы прошли, да. Подожди, а что делать? Так, сейчас, подождите. Подождите, я что-то не понимаю. А что мне делать-то? Заперт надо ключ.
Можно выход? Так меня же там поймают он. А что мне делать-то? Ладно. Так, давайте так. Если он меня там поймает, то я все равно прохожу. Потому что, ну, реально, я все это сделал. Еще мне заново начинать? Нет. Давайте... Ну, короче, если он меня там поймает, я все равно прохожу. Давайте так. Ну, реально, я же уже все сделал. Почему я не могу открыть эту дверь? Тут и ничего нету. Договорились. Ну, реально, ну, что мне еще делать? Я вот пытаюсь пилкой, пытаюсь киркой. Еще на дверь, еще на это. Ничего у меня не получается. Я тут и все обыскал. Я даже подсказку посмотрела. Подсказка мне ничего не дала. Так что, давайте так. Если у меня там поймают, то я все равно выиграл. Так, у меня кирка есть, ребят. Все. Все. Ну, мы сбежали от маленького. Время прохождения 40 минут 26 секунд. Оставить отзыв, выйти в меню, следующая глава. Давайте выйти в меню. Ну вот и все. Я думала, меня там поймают, потому что я уже чуть-чуть проходился Адель, и я вперед прошел, а меня вот там поймал. Так что все, я выиграл. Ну все. Была вот такая прикольная игруля. Ставлю ей лайк. Кто хочет поиграть, игра называется Метель. Все, всем пока. Пока-пока. Следующая будет глава Адель, потому что я помню, там после Алана идет Адель, вот это, да, пока.